Всем привет, канал Польза.нет, меня зовут Санни, и мы идем топить 14T Pro, как всегда, потому что у него есть IP68. Так, ну что, сейчас будем его топить, а пока, перед тем, как я его топлю, вспоминаем, что это за Redmi был. Я на него делал обзор. То есть технически всегда Xiaomi делают после К-серии ее копию и благополучным образом ее потом продают за относительно дорого. Если говорить об этом смартфоне, сейчас на него стандартно будет на Алихе скидки, и они вроде бы уже идут, но магия в том, что они дают вам ненужный вам планшет. А еще мне интересно, кстати, как там считается таможня. Планшет вместе с телефоном, если это вообще дичь. И мы, как всегда, будем ждать пару-тройку дней перед тем, как они станут адекватными, эти цены, а потом еще будем ждать ноябрь. Но мне кажется, что вряд ли курс у доллара будет проседать. Вот прям очень сильно вряд ли. Хотя я очень-очень плохо в этом деле вангую. Обычно я не угадываю. Главное, что я угадал и чему я очень рад, 14T Pro живой. Смотрим обзор. Всем привет! Вы на канале Польза.нет. Здесь только быстрые обзоры с целью сэкономить вам средства. И сегодня, мне кажется, у меня это дело получится, потому что это Xiaomi 14T Pro. И на него у меня уже довольно много контента на моих каналах. На Польза стрима мы его уже гоняли в прожарке. Помимо этого, я гонял с ним несколько дней в Куала-Лумпур, в Малайзии. Можете посмотреть обзор там часовой, как его камеры отрабатывают. И, разумеется, в самом начале, как всегда. Здесь у нас IP68, поэтому он влажный, но он еще живой. И это очень хорошо. Помимо этого, 120-ваттная зарядка, беспроводная зарядка 50-ваттная, прямой экран. На секундочку, 144 Гц экрана. Помимо этого еще металлическая рамка. Помимо этого инфракрасный порт. И если посмотреть на это устройство, оно прям без 5 секунд флагман. Учитывая, как он еще и снимает. Потому что максимальное разрешение для съемки у него 8К 30 FPS. Но в 4К 60 FPS снимает он очень достойно. Именно по этой причине я взял и сравнил его с Samsung S24 Ultra. И практически, ладно, он не в 2 раза дешевле, но намного дешевле. Напоминаю, что 14T я сравнивал с Pixel 9. Сейчас вы узнаете о том, как он ведет себя в играх, что у него с зарядкой, как быстро он разряжается. И в целом мои ощущения от этого устройства. У него довольно большое количество минусов, потому что все-таки это не флагман, линейка T, это между флагманами. Я бы сказал, между средняками. То есть это чуть-чуть выше средняков, а это еще и прошка. Прошка отличается по камерам довольно сильно от обычной T-серии и, разумеется, по материалам, потому что металл все-таки имеет значение. Очень приятная рамка, как говорят, вы будете все носить в чехле, я бы его в чехле носить не стал. С другой стороны, я и свой телефон без чехла ношу. Тут все зависит от вашей аккуратности и уверенности в себе. Смотрим. Распаковка. Данный смартфон поставляется в белой коробке из плотного картона, на которой есть краткая информация и название модели. В комплекте у нас сам смартфон с наклеенной защитной пленкой, силиконовый чехол, кабель для зарядки с USB-A на Type-C и ключ для прорезиненного слота под 2 сим-карты. Карту памяти запихать нельзя сюда. Блока питания в разных вариациях у меня, допустим, нет, у вас может быть. И надо спрашивать либо у продавца, если будете покупать на Али, либо в магазине, но обычно в глобале он есть. В целом все так же, как у младшей модели 14T. Габариты смартфона 160 на 75 на 8,7 мм, а вместе с блоком камер 12,7 мм. Вес смартфона 213 граммов. 7 обзоров в неделю выгружаю, ежемесячно разыгрываю по одному смартфону Poco X6 Pro. Для участия в розыгрыше необходимо подписаться на этот канал с колоколом, оставить любой осмысленный комментарий под любым из роликов больше 5 слов, в комментарии либо описании своего канала указать свое имя в Телеграме. И вы автоматически в розыгрыше. Розыгрыши проходят ежемесячно на канале для стримов. Если победите, я вам напишу, приходить туда не обязательно. Еще iPhone 16 разыгрывается на Новый год, условия в ролике по ссылке в описании. Кому интересно, участвуйте, там тоже все очень просто. Переходим к обзору. В продаже есть черная, титаново-серая и голубая расцветки. Дизайн модели такой же, как у 14T, только у Pro версии рамка выполнена из металла. Тыльная часть по-прежнему из стекла, собрана модель хорошо, материалы качественные, в руке смартфон лежит приятно. Люфт у кнопок небольшой есть. Разумеется,
Разумеется, без чехла его использовать будут только единицы, хотя я советую его использовать без чехла, очень удобная штука. Не скользкий, в отличие от яблока. К плюсам отнесу: 14T Pro имеет стандарт защиты от влаги IP68 и пыли. Как и 14T, данную модель я тестировал на водонепроницаемость, у меня телефон не погиб, и это хорошо. Вам это делать не советую, потому что все эти защиты от влаги, вот для примера, у BBK Vivo X100S с IP69K у меня был утоплен. У кого-то и Xiaomi тонули. Далее, на корпусе расположена кнопка питания, качель регулировки громкости, разъем USB Type-C OTG версии 2.0, за что огромнейший минус. Я очумел вообще видео скидывать по проводу. Хотя если в облако выгружать через Wi-Fi, оно получше, но не всегда есть возможность пользоваться быстрым Wi-Fi. В прошку могли бы установить более что-то адекватное, хотя бы 3.0. Также на корпусе можно заметить микрофоны, динамика и капор, но мини-джека нет. Динамики поддерживают технологию Dolby Atmos, в настройках есть предустановки звучания и кастомный эквалайзер. Качество звука хорошее, но премиальным его не назвать, и перекос по громкости между динамиков присутствует. Вибромотор линейный по оси X, мощный и довольно приятный, но не лучший в этой ценовой категории. Может быть из-за массы устройства, а может быть потому что и так пойдет. Настроить силу вибрации можно. По мне, ему чуть-чуть мощности не хватает. Летим дальше. Xiaomi 14T Pro оснащен AMOLED-дисплеем на 6,67 дюйма с разрешением 2712 на 1220 пикселей. Плотность пикселей 446 ppi, цветовая гамма 100% DCI-P3, 12-битная матрица, контрастность 5 миллионов к 1. Поддержка HDR10+, и Dolby Vision. Экран такой же, как и у 14T, разумеется, частота обновления экрана максимум 144 Гц, а частота сенсорной дискретизации 480 Гц, которую нужно включать отдельно в настройках в игровых, для того, чтобы ими пользоваться. Не знаю, почему в автомате это дело не работает, но вот так. Разумеется, эти 144 Гц встречаются в основном только в китайских приложениях, и по большому счету они бесполезны. То есть в мессенджерах может быть и 60 Гц, в браузере то же самое, так что чуть-чуть это, но маркетинг. Экран не LTPO, за что еще один огромный минус, потому что в эти деньги не LTPO, это прям очень странно. Пиковая яркость по заявлению производителя 4000 нит, по моим замерам в пике экран выдает 1400 люксов. Как он конкретно показывает по поводу яркости пики разными приборами, можете посмотреть на канале для стримов, была у меня прожарка. Я там подробно все измеряю, долго и упорно. Автоматическая регулировка яркости работает корректно, сенсорный отклик у экрана в повседневном использовании неплохой, в целом как и в играх, но вот на 10 касаний одновременно экран откликается не сразу. Частота регулировки шима 3840 Гц, при измерении прибором Radex показатели шима выше 15% не поднимаются, при измерении прибором ТКА на минимальной яркости шим иногда достигает 60%, но опять же вы постоянно на прям супер минимуме пользоваться им не будете, этим устройством, поэтому в принципе могу сказать, что шим очень хороший. Полноценный Always On дисплей в наличии. Далее разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, расположенного под экраном, распознаванием лиц и стандартными способами разблокировки. Сканер отпечатков пальцев довольно быстро отрабатывает, но не так быстро, как хотелось бы. И можно завести 5 одних и тех же отпечатков пальцев. Распознавание лица срабатывает стабильно хорошо, и биометрические данные можно зарегистрировать до 2 лиц, что уже тоже привычно для Xiaomi, хотя на месте Xiaomi я бы еще что-то придумал из разряда, допустим, разблокировка в очках. Это тоже удобно. Было бы для нас. Не обязательно в этой модели, а вообще в ПО. Процессор MediaTek Dimensity 9320+, техпроцессом 4 нанометра с 8 ядрами и максимальной частотой 3,4 ГГц. Графический процессор Immortals G720MC12, нейронный процессор MediaTek NPU 790. Оперативная память LPDDR5X и доступна на выбор 12 и 16 ГБ, внутренняя память UFS 4.0 на выбор 256 ГБ, 512 ГБ и 1 ТБ. Интерфейс HyperOS на базе Android 14 версии. Разумеется, обновы будут еще долго и упорно прилетать. Система работает хорошо, по AI-функции поддержки ассистента Gemini от Google можно не рассказывать. Напомню, что по факту мы имеем просто собранные функции из интернета, программки, которые и так были, но они внедренные в систему Xiaomi. По связи имеется поддержка Wi-Fi 7 серии, 5G сетей и ниже. Также можно завести eSIM. Для 4G сети все бенды на борту. Ловил он так же, как и все другие смартфоны, то есть там, где у меня ничего не ловит, и он не ловил, там, где у меня ловит все, и он ловил хорошо. Датчик приближения, повторяюсь, работает корректно и быстро. Bluetooth-чип установлен в версии 5.4. Список аудиокодеков вы видите на экране. Их достаточно. NFC поддерживается, MirPay встает без проблем. GPS данной модели двухдиапазонный, за что отдельный плюс. Емкость аккумулятора 5000 мАч. В PC-марке он выдал довольно скромные 8 часов.
9 минут. В Work Performance выбил 15 887 баллов, и это очень круто. А вот в PC-марке не все так волшебно, если честно. Смарт поддерживает быструю зарядку до 120 Вт, также есть беспроводная зарядка до 50 Вт, но вот беспроводной реверсивной зарядки здесь нет. И за это отдельный минус, потому что какие-нибудь наушники с беспроводной зарядкой у бокса вы заряжать не сможете. Заряжается от родного адаптера питания от 0 до сотки в среднем за 30 минут. У кого-то он за 25, за 26 заряжался. У меня вот так. При просмотре видео на YouTube в среднем уходит через Wi-Fi на 100% яркости около 6% заряда. В играх за час уходит в среднем 24-26% заряда. Мы пробовали с вами играть в Genshin Impact, PUBG New State и PUBG на канале для стримов. Посмотрите. Тесты будут интересные. Почему? Потому что, допустим, в PUBG обычный на 120 FPS минимальной графике он тянет хорошо, а вот в PUBG New State он 90 FPS не показывает. Притом настройки у него хуже, чем у Nord 4. То есть, проще говоря, под этот процессор, хотя он супер мощный, выдает больше 2 миллионов баллов в Antutu, игры не особо и оптимизируют. Опять же, присутствовали на стриме люди, которые уже купили этот смартфон и используют его с кулером для игры в PUBG обычным. По отзывам они рады. Повторяюсь, что тач нужно каждый раз отдельно включать в игровом режиме. И даже без включенного тача, в принципе, работает неплохо. Но игровым он не ощущается. Переходим к тестам. В тротлинг-тесте Smart Maximum выдал 558 гипсов, 481 гипс в среднем и 325 гипсов минимум на 100 потоках при 60 минутах. Сколько он выбил в Geekbench, 3D-марках и всем остальном вы видите на экране. В Antutu за 3 прогона во время стрима яркость он сбросил до 600 люксов, а на 3 прогон он показал 1 миллион 885 тысяч баллов. До этого 2 миллиона он показывал. И когда говорят, а зачем нам эти попугаи, я вам напоминаю, что процессор участвует во всем, в том числе при съемке видео. А в видео он очень даже по мне неплох. Напоминаю, что на него я снимал день в Куала-Лумпур, Малайзии. Посмотрите, со съемкой справился он очень неплохо. Сколько он выбивает в Antutu, в Storage тесте, все видите на экране. Переходим к той части, где мы обсуждаем фотосъемку и видеосъемку. Xiaomi, как всегда, работала вместе с лейкой. Основной сенсор Light Fusion 900 на 50 мегапикселей с апертурой на секундочку 1.6, фокусным расстоянием в 23 мм, оптической стабилизацией и разрешением для съемки максимум 8К 30 FPS, 4К 60 FPS и ниже. 4К 120 FPS я не нашел, может быть когда-нибудь, чем-нибудь, где-нибудь, как-нибудь они в проф-режиме добавят, но пока этого нету. Далее, телефотосенсор Samsung S5 KGN1 на 50 мегапикселей с фокусным расстоянием 60 мм и апертурой 2.0. Сверхширик OmniVision OV13B на 12 мегапикселей с фокусным расстоянием 15 мм, апертурой 2.2 и углом обзора в 120 градусов цифровой стабилизации. Ультраширик печальненький. С фронтом на 32 мегапикселя. С апертурой 2.0 и максимальным разрешением для съемки видео 4К 30 FPS. Как и в младшей модели есть режим видео с соотношением сторон 2,39 к 1 и кинематографическим размытием. Но это все такое. Игра. Вряд ли кто-то будет использовать. Под этот режим яблоки есть. Master Cinema для съемки 10-битного видео в режиме режиссера. Я считаю, что это тоже мало кому будет полезно. Напишите, может быть, вы реально планируете Xiaomi 14T использовать для видеосъемки. 14T я сравнивал с Google Pixel 9. Кому интересно, можете посмотреть на канале, что фото, что видео сравнение. А 14T Pro я сравнил с Samsung S24 Ultra. Сравнение и короткие примеры вы, как всегда, увидите. Такая вот ночная разница. Надеюсь, меня не собьют. На абсолютно неромантичном участке 4К 60 FPS против 4К 30 FPS у Xiaomi. И... ну неплохо же у Xiaomi. Очень неплохо. Так, и в отрубленном HDR, вот смотрите разница в 4К. 4К 60 FPS. Вот когда мы сравниваем уже 4.1. А тут, кстати, ну да, нет, на Samsung намного все четче. И X6, допустим. Да. Вот для чего нужен Samsung. Телевики. Вот ради интереса Xiaomi в HDR. И, кстати, вот самый прикол, ругают все время Samsung за желтый цвет. Вот здесь желтого цвета на зданиях на Samsung в 50 раз больше. То есть на данный момент на основной модуль Xiaomi правильно передает цвета. Ультраширик то же самое. 2.6 и 3 то же самое. То есть по деталям Samsung молодец. По цветопередаче полный триндец.
Так, смотрите, два основных модуля, 4К 60 FPS, и сказать, что сам желтит, это ничего не сказать, он лютейшим образом желтит, но очень прошу не думать, что я говорю о том, что вот, сам снимает хуже, вы сами все видите, и по цветам сейчас, во всяком случае, то, что я вижу, угадывает только Xiaomi, это раз. Но по деталям, я не знаю, шумит тоже больше Sam's. Прошивка последняя. Это ультраширик 4К 60 FPS против 4К 30 FPS у Xiaomi ночь. В принципе, этого точно будет достаточно. И вот смотрите, в 4К 30 FPS, допустим, X20 на Sam's и X15 на Xiaomi, нулевые у Xiaomi. 4К 60 FPS, съемка с двух рук, и вот так примерно вы сможете снимать коня нашего любимого на эти два смартфона. Притом Sam's цвета чуть-чуть не перекручивает. И основной минус, конечно, у Xiaomi то, что он не может переходить на ультраширик. Так, ультраширик Xiaomi 4К 30 FPS против ультраширика Samsung в 4К 60 FPS. И особое внимание хочу уделить тому, что сам сможет еще и в 4К 120 снимать, к слову. Так что мы про это тоже не должны забывать при сравнении. И 4К 60 FPS против 4К 30 FPS на фронталке у Xiaomi. Вот так. Работа со светом организована у них. Вот так, если свет будет сбоку. Ну, не сказал бы, что все однозначно. Вот с фронталкой вообще у Samsung какая-то легкая форма беда, по-моему. Может быть, я не прав. Так, и база, как говорится, с основного модуля постараюсь я снять вам пляж ночью в 4К 60 FPS. Насколько плавно получится, не знаю. Но здесь, кстати, цвет песка ближе в этот раз уже у Samsung. Вот такая вот интересная история. И против солнца, против света вот такая съемка будет. И, как всегда, барабанная дробь, 4К 60 FPS, ночь, съемка с двух рук. Медленно и плавно веду S24 Ultra и Xiaomi 14T Pro. Не очень медленно, но медленно достаточно, чтобы понять, насколько хорошо он снимает. И один, и второй. И давайте прозумирую, чтобы вы поняли еще раз, насколько крут Sam's со своим X-ом. У Samsung X20, у Xiaomi максимум X6. Но опять же, ценовая категория другая, но все равно. Вот X6 у Samsung, X6 у Xiaomi. И два ультраширика в 4К 30 FPS. Тоже супер медленно. Стараюсь держать уровень. Горизонт уровень. И да, у Samsung все лучше. Ну вот смотрите, сейчас 4К 60 FPS на фронталке у Samsung S24 Ultra и 1080p. 60 FPS на фронталке у 14 Pro. Да, круто, что есть 60 FPS у X6, у 14T Pro. Хочется назвать X6 Pro. Такие они слегка глянцевые. Ну, не скажу я, что фронталка у Xiaomi очень плохая. И по динамическому диапазону, и по работе со светом. Это не худший вариант. Но, опять же, у Samsung однозначно лучше. Вопрос просто-напросто в стоимости и том, что вы получите. Плюс, разумеется, наличие 4К 60 FPS это топ. Вы видите разницу сейчас? Хотя вы видите в 1080p 60 FPS, но при любом раскладе на Samsung, по идее, должна быть картинка намного четче.
Так, ну и два основных модуля 4К 60 FPS. Допустим, вы куда-то прилетели на дачу к знакомым в отпуск и хотите все заснять, плавно двигаясь рядом с бассейном. Вот так вы сможете сделать данную съемку. Насколько это эффектно, эффективно, вы сейчас можете оценить. По поводу зума. Вот он днем X6 максимум у Xiaomi и X20 максимум у Samsung. Как мне говорят, нечего сравнивать Samsung корейцев и китайцев, надо китайцы с китайцем. Я 14T с 14T Pro обязательно сравню. Но для чистоты эксперимента нужно понимать, что вот лидер рынка в андроидах по средней температуре по больнице, то есть Smart реально хорошо снимает, это Samsung S24 Ultra. И насколько круче снимает он, чем 14T Pro, и круче ли, решать всегда вам, потому что вы конечный потребитель и конкретный потребитель. Вот сейчас я перешел на ультраширик у Samsung, у Xiaomi это сделать невозможно. Невозможно сделать в 4К 60 FPS, в 4К 30 FPS. Вот он ультраширик, и если супер плавно вести 4К 30 FPS против 4К 30 FPS, основные модули X3, X2 и 6. Да, переключение лучше на яблоках по модулю, между модулями. И вот так вы, допустим, сможете на 2.6, допустим, X5 снимать. Очень круто. На оба понятно, что на Sam's вроде бы больше деталей, но все равно это круто, когда ты в X5 можешь снимать. Вот где я нахожусь. Видео, это не фото, хочу отметить. И еще немного 4К 60 FPS. Как многие говорят, это все переходит в обзор камер. Ну да, половина стоимости у вас смартфона камера, мы их обозреваем. Вы прикиньте, сколько здесь всего, помимо всяких ИИ. Это ультраширик, ширик основной модуль, телевики, фронтальный модуль, работа со светом ночью и днем, работа с фотографиями, работа с RAW, работа в влог формате. Ну вот влог формат на Xiaomi, сори, я не буду вам впаривать, ничего хорошего вы не получите. Это на других каналах. Вот даже основной модуль, как говорится, прямое противостояние. И здесь четко видно who is who. На Samsung может делать еще X3 и X5 в 4К 60 FPS, хотя лучше не делать. Но на X1 прям явно видно, кто есть кто. Ну вот такая тема, смотри, 4К 60 FPS против 1080p 60 FPS на фронталку. Насколько хорошо. И какая сильная разница вам виднее. Почему в 1080p 60 FPS я на Xiaomi снимаю, сейчас увидите. Вот если в движении снимать 4К 60 FPS и 4К 30 FPS, вот она разница у Xiaomi. То есть люди, которые говорят, что я не вижу разницы между 30 и 60 FPS при съемке, ну как минимум они лукавят. Либо это нужно уж совсем не смотреть по мне. Потому что разница просто космос по плавности. Даже если ты... Роллинг шаттера нет. Даже если ты не особо бежишь. Вот. Два основных модуля 4К 60 FPS. Далеко не пойду, но вот здесь слегка поснимать могу. Повторяюсь, потому что будет еще обзор одним кадром. Я пойду на ту локацию. И вот так. Работа со светом у Xiaomi мне не очень нравится. Вы видели только что, да, что произошло. По автофокусам и всему остальному. Тоже сейчас видите. Все довольно плавненько. Но насколько плавно и лучше или нет, допустим, чем у Samsung, решать вам. Пам-пам по облакам, ну, я даже не знаю. Говорю, надо смотреть на большом экране для того, чтобы сказать вам, у кого какие недостатки. Но снимает все очень достойно. И еще разок 4К 30 FPS на ультраширике против 4К 60 FPS на ультраширике. Samsung против Xiaomi 14T Pro. Да. Видите разницу между 60 и 30 FPS? Ну что, 4К 60 FPS, S24 Ultra, основной модуль, против Xiaomi 14T Pro.
Что мы здесь видим? Мы видим, наверное, цвета ближе у Xiaomi. Чуть-чуть, а может быть ближе все-таки у Samsung 5 секунд. Ни тот, ни другой просто не угадывает, и поэтому я не могу сказать, кто ближе. По цвету рубашки, ну, ближе в данном освещении тоже нет никого. Но Xiaomi делает вас моложе. Ну что, максимальное разрешение для съемки почему-то 4К 30 FPS, ультраширик, телевичок 2.6, X2 и X1. Хаос. Ладно, это был HDR. Конечно, в 4К 60 FPS он снимает, а на телевик, разумеется, включать, переходить нельзя, на ультраширик тоже. Но съемка очень даже приятная. Фронталка даже в 4К 30 FPS, вау. И, кстати, насчет 4К 30 FPS, это был не сарказм, потому что у кое-кого, кто был его прародителем, нету 4К на фронталке. И это очень хорошо, что у него это дело есть. Так вот, по ощущениям, камера намного лучше, чем его похожем на него смартфоне. А внешне он даже чуть-чуть отличается. И в целом, единственное, меня напрягает европейская цена. Так что, если вы из Европы и рассматриваете его к покупке, ну, это довольно специфическая тема, учитывая, что, допустим, 16 Pro, скорее всего, будет так же стоить. И он уже начал продаваться на момент того, как вы смотрите этот ролик. Ну, может, не 16 Pro, но 16 точно будет так же. Так что им надо грузить скидоны. Понятно герцы, понятно плотность пикселей. Но ликвидность у среднефлагманов, ну, это я не знаю, как это называть, дорогой субфлагман, не знаю. Вот эта Т-серия вообще непонятна, ультра понятно. Чистой воды там 15 будет, допустим, понятно. А вот что подразумевает Т-серия, я все равно до сих пор не понимаю, зачем она у них отдельно выведена. Все, я знаю, как выцепить ваши лайки. Лайки за котиков. 4К 60 FPS. Без всяких телевиков. Вот они на вас смотрят и хотят, чтобы вы оставили любой комментарий и поставили лайк. По-любому. Всем, кто беспокоится за мои калории. В общем, вот это вот дело на вскидку 900 рублей, даже 850. Кафешка рядом с парком. Очень даже неплохо. Город не особо старый, поэтому и переходики не особо старые. Видите, какое пространство придумано. При переходе из района в район, как маленький амфитеатр. Только здесь никого, как всегда. Вот такая вот магия и матрица. Ну, кто-то там отдыхает вечерами на стульчиках. Здесь тоже можно отдыхать. А там можно выйти. Кстати, они какие-то спокойные, потому что вот сейчас это основной модуль. Вы прикиньте, какое расстояние до бабочек. То есть сантиметров 5. И фоток я ее наделал тоже много. И X5 бабочки большие, черные. Вот так выглядит эта локация. Очень так скромно. В общем, смысл в том, что я, наверное, уже набегался. И пойду я наблюдать за чем-то другим. Опа. Опа. Она пытается сесть на меня. Она села на меня. Как говорится, не зря я пришел сюда. Нет, я не едабельный. 4К 30 FPS. 4К 30 FPS. HDR. Я думаю, хватит бабочек с вас и с меня. Так здесь можно позалипать, но здесь довольно жарко. И это учитывая, что сейчас не жарко. Так, видите, фокус не ловит основа. X2, 2.6, X5. О, смотрите, что я нашел. Специально для подсъема. Кропайте и рассказывайте. 2.6.
про то, как может снимать 14T Pro. Очень шикарненько. X2, X1. Два и 6. X2, X1. Так, жуки. Жуки. Кому надо на паузу поставить. Вау! Все, нирвана жуководом. Очень круто. Вот это прям экспозиция, экспозиция. Вот это вот зацените. Угу. Таиланд. Еще жуки. В общем, со всех уголков света жуки и бабочки. Южная Африка, Америка, Восточная Азия, еще Таиланда. Snake Head. Голова змеи. И немного фонтанчика. Попытки забежать в тенек. Там еще маленький фонтанчик есть. Выглядит все шикарненько. И вот там еще мини-фонтан. Потом, я не знаю, может быть даже это не кафе, а вот просто. Виды такие классные, кстати. Прям насыщенные. Колоритные. То есть, если бы оно было идеальное, это здание, оно бы выглядело не так круто. 4К 60 FPS на ультраширик не перейти, максимум, повторяюсь, X6. И вот по плавности вот так все это будет. Детки кормят кого-то. А, рыб кормят. Рыба. Фу. Так, кстати, где обложку я делал, видите? Очень грамотно сделано. Так, это у нас ультраширик. 4К 30 FPS. Вот так вот, чтобы ощутить всю глубину глубин. Тенек делают. X1, 2.6, 5.0. 4К 60 FPS. Тудун! Ву! Слышите? Русский человек приехал смотреть Куала-Лумпур, да? Ну, акустика тут прям вау. Воу! Хороша. Можно в неформатном состоянии песни петь с радостью. Так, ладно, вы все насмотрелись на оленей, и в кружке я тоже делал этих оленей. X6 мы использовать не будем. Вот, допустим, на основной модуль так. Сейчас я на Телевик 2.6 снимаю так. И X5 сразу. Вот так. 4К 60 FPS. Жарко им тоже. Ой, там олени. 4К 60 FPS, X5. И вы же понимаете, да, что это та же самая крыса, только в шерсти. То есть это тоже грызун. 2.6. И вот 4К 60 FPS через основу. Поближе постараюсь подойти, чтобы вы рассмотрели белку. Но она убежала. Все. И вот ультраширик. Уже на ультраширик все выглядит приятнее, интереснее. Единственная проблема, я уже второй круг делаю. Почему? Потому что в прошлый раз не нажал. Все бывает, так сказать. Ну что, пример работы фронталки 4К 30 FPS. К сожалению,
К сожалению, не 60, лифт, и мы уже с вами тестировали этот смартфон, напоминаю, раз 500 за ролик, напомню, в Куала-Лумпуре. Обязательно посмотрите, кому интересно, как он снимает, но снимает он хорошо, и в первую очередь, я считаю, за счет алгоритмов. Вот, понятно, что сенсоры не подкачали, тоже и процессор вытягивает, но хорошо они сделали, смотрибельно. В HDR можно снимать только в 4К 30 FPS. X5, X2, X6, X5, X2.6, X2, X1 и ультраширик. Но зато можно переходить на все модули, кроме фронтального. На фронтальный нельзя, максимум X15. Вот теперь ради интереса 4К 60 FPS без режима HDR. На ультраширик нельзя переходить, максимум он зумит X6 и зумит он все время, по-моему, на основном модуле. Ну-ка пробуем. Да, как-то не вижу переходов на телевик никаких. Но вы можете начать снимать на телевик 2.6, но на нем вы и останетесь. И толком стабилизации на ней никакой на этом модуле. Наверное, поэтому они и берут так, что вы снимаете на кропе с основного модуля при зумировании. То есть он не переходит в 4К, вообще не переходит на телевик. Лайфхак. И X5 можно уходить на 2.6, 4К 60 FPS. Тоже пытаюсь плавно снимать. Включая стабилизацию видео, ты можешь включить только 1080p 30 FPS. Это очень странно, почему даже не 1080p 60 FPS, но это тоже еще одно такое ограничение. Хорошо, что АОТ полноценный, как говорится. Ну и ради интереса, вот основной модуль, 4К 60 FPS, очень плавно веду. К сожалению, или к счастью, 120 FPS, разумеется, нет. И 8К есть только 30 FPS. Я вижу сейчас фризы, не понимаю почему, но сейчас разберемся. Вот сейчас 4К 60 FPS без автоподбора частоты кадров. И нет, все равно фризы есть. Так что в автоподборе частоты кадров не дело. Ну, то есть вы разницу видите? Я особо не вижу, все равно какое-то легкое надергание имеется. Возможно, он дорисует потом. И в исходнике вы увидите топ. Чтобы вы понимали по работе со светом, вот 4К 30 FPS. Тоже веду плавно, но здесь прям лютейшие рывки. Это для свидетелей мне не нужно 60 FPS. 60 FPS нужно всем. И пусть ночная съемка может быть в плане вытягивания с теней. Вот он ультраширик несмотрибельный. Основа 2.6. Есть ощущение, что он переключается на 2.5. Нет, он не переключается ни на что. Вот с основного модуля на ультраширик он переключается. И соблазн то же самое в HDR. 4К 30 FPS. Съемка в HDR. Плавненько. Вот так. 10 секунд еще. У фронталки в 4К 30 FPS можно врубить режим осветления. Ты включаешь осветление, и он у тебя снимает лицо, подсвечивая экран. Разумеется, батарея будет поедаться быстрее. Разумеется, это, может быть, будет вам бить по глазам. Но ночью, как говорится, must have. Вместо того, чтобы мучиться и пытаться найти светлое место, ты можешь зайти в самое темное место и просто включить подсветку. И все. Жаль, нет 60 FPS. Сейчас увидите разницу. Это, конечно, лютейшая подстава. Нет, вы не увидите разницу. Это 1080p 30 FPS, потому что 1080p 60 FPS на фронталке нету. И все. И все. Это, если что, режим фильма. Посмотрю потом разрешение, но оно никакое. Ох, уже это яблоко напридумывало идей под процессора и ПО, которые это дело не тянут, да? Влоги Master Cinema можно снимать только на основной модуле, только в 4К 30 FPS. Вот такая вот печаль. Так, ну и в рамках бонуса тем, кто дождался сравнений фотографий, которые я максимально считаю бесполезными, потому что если вы реально интересуетесь фотографией, вы будете скачивать исходники в моей личной телеге, в чужих телегах, и там уже делать выводы. Вот смотрите, это у нас Samsung. Вообще, что он сделал с губами, я не понимаю, потому что, ну, это дичь. Вот красил в жизни губы.
даже когда болел. Вот так Samsung нарисовал лицо. Вот так нарисовала лицо фронталка у Xiaomi. Немногим лучше, как бы, потому что то, что он сделал с бровями и носом, тоже очень странно. В общем, две фронталки ночью и две фронталки ночью выделить победителя довольно сложно, потому что тут и здесь рисовали, и насколько эффективнее, ну, здесь Xiaomi сделала меня помоложе, цвета, не знаю, везде, не фонтан. Если говорить, кстати, еще, пока вы рассматриваете, пока мы вместе рассматриваем фотографии с, получается, основного модуля с горы, вот Samsung у нас вытянул больше информации, то хочу отметить, что великий ужасный 14T Pro прожил в режиме съемки видео 4К 60 FPS у меня 5,5 часов. И сбросил FPS до 38. Я в ролике это особо не отмечал. И дождитесь сравнения 14T и 14T Pro. Там будет много нового для вас. Но для вас вряд ли, потому что вы следите за каналом, но для тех, кто постоянно не смотрит, то будет много нового. Вот смотрите, я сейчас рассматриваю две фотографии, и сказать, что какой-то где-то явный суперлидер, я не скажу. Ну, то есть, где мне нравится? Мне вот здесь больше нравится, как со светом отработал, это Xiaomi. Потому что вот здесь работа со светом у основного модуля у Samsung печаль. Я все-таки считаю фронталкой основной модуль на то основным и называется, и... Здесь выиграл Xiaomi, здесь ничья, здесь выиграл Samsung. Хочу отметить, что когда я делал фотографии конкретно на смартфон, ощущение было такое, что в одну калитку Samsung просто ушатывает. А вот когда уже сделал, вот смотрите, здесь хотя контраст выкручен, понятно, что это Sams. А нет, это 14T Pro. Вы прикиньте, я был на 99,9 в периоде уверен, что вот это Samsung. Вот даже в этой фотографии просто по ощущениям, по отделению слоев, скажем так, может быть по деталям, сейчас посмотрим, где тут фронталка у Самса удивила нас. Ну, волосы приятнее у Samsung, вот они влажные, видно лучше. Волосы, видите, может быть с ними лучше работа. Больше деталей у лица, больше морщин видно. Но в целом общее впечатление от фото у фронталки вот Xiaomi. Дальше. Сложные условия обстановки. Здесь у нас, по-моему, вот это уже все опять. Это основной модуль у Xiaomi, это основной модуль у Samsung. Хочу отметить, что когда я фотографировал, вот эта вот фотография была четче в раз 20. Я был уверен, что Xiaomi, я здесь специально фокус не настраивал на дверь, то есть отсюда бьет свет, это максимально тупая фотография, никто в своем уме ее делать не будет, но опять же, вдруг у кого-то вот сзади источник освещения и позади, вот такая магия происходит. Странно, здесь у нас, наверное, перекрученный все-таки контраст у Xiaomi вот здесь, да. Видите, уже по перекрученному контрасту мы его легко можем определить. Но, как мне писали в комментариях, Саня, тут в одну калитку Xiaomi проигрывает Samsung. Да ладно. Ну, я этого не вижу насчет одной калитки. Я бы сказал, что здесь они даже спорят. Телевики сравнивать смысла нет. Телевик лучше у Samsung. Телевики по ультраширикам ничего супер сверхъестественного нет ни у одного, ни у второго. Повторяюсь, если вас интересует мобильная фотография, вас вообще не должно интересовать, что говорю я. Вы скачиваете на свой великолепный монитор, компьютер, и потом смотрите на своем великолепном мониторе разные сценарии использования данных устройств. Вот здание, допустим, круче на Самсе получилось. И делаете за себя выводы. Но здесь не все однозначно, вот прям 100%. Минусы: нет беспроводной реверсивной зарядки, нет адаптера питания в комплекте в разных комплектах, опять же, сверхширик и телефотосенсоры слабоватые. Процессор Dimensity, это значит, не во всех играх у вас будет супер оптимизация, как в Qualcomm-овском процессоре. Опять же, это мое субъективное мнение. И какая-то космическая цена. Хотя все относительно, но по мне все-таки они выкатили не флагман. USB 3.0 здесь нет. Реверсивной беспроводной зарядки здесь нет. LTPO-шного экрана здесь тоже нет. Здесь вообще много чего нет. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, взаимопомощи и мой личный телеграм-канал по ссылкам в описании. Ну и резюмировать я бы хотел довольно долго и мучительно. Смотрите, насколько он хуже снимает, чем S24 Ultra, решать вам. Но по мне, для
обычного использования снимает он супер классно. Для того, чтобы понять, насколько он хорошо снимает, скачивайте исходники фотографий и видео в моей личной телеге, уже они давно по ссылке в описании, и делайте для себя выводы. Чаще всего людям этого будет достаточно. Эпичные фейлы в виде отсутствия LTPO экрана я, допустим, простить не могу. USB версии 2.0, но то же самое. Я могу еще отметить, повторяюсь, что у него процессор не Qualcomm-овский. И что это значит? Это значит, что вот как раз всякие там PUBG New State я могу на каких-то смартфонах выставить максимальную графику, герцовку, а здесь нет. И он просто не оптимизирован. То есть у него сил хватает, мощи хватает, всего хватает, чтобы все у него летало, но у него не летает, потому что Dimensity. По поводу перегревов и всего остального у меня такого не было. По поводу поедания батареи, максимум вам хватит этого смартфона на день. Почему? Потому что еще и 5000 мАч. И да, они не довезли сюда очень большое количество вещей, которое должно быть во флагмане. В конце концов, реверсивная зарядка беспроводная, то есть чтобы можно было наушнички зарядить, а не только телефон беспроводной зарядкой. Еще очень-очень много всяких моментов. Программно, чего бы я хотел от Xiaomi, это чтобы можно было переключаться с основного модуля на фронтальный, потому что съемку они прям конкретно с этим аппаратом потянули. И здесь дело не в сенсорах, как мне говорят, ты про размер пикселя расскажи. Нет, дело в том, как это в итоге у тебя получается. Вот с пикселем 9, когда я 14T сравнивал, народ тоже писал, кто-то там, да, это небо и земля. Нет, уже не небо и земля. Я очень часто говорю небо и земля. Вот мое субъективное мнение человека, который много лет снимает на ролики на, собственно, смартфоны, этот смарт уже снимает нормально, прям хорошо. Если говорить про какие-то другие недостатки, разумеется, это ценник, то есть он, ну, мягко скажем, конский. Потому что в те же 50 тысяч iQOO 12 можно купить даже дешевле. Хотя уже выйдет сейчас iQOO 13. Еще много всего, но практически все это будет что? Правильно, из-за курса доллара вот сейчас еще дороже стоит, то есть вы можете выгребать старых моделей остатки с Авито, но их на всех не хватит. Второй вариант развития событий, если говорить о стоимости, я очень не люблю вот эту вот версия T. 13T была топчиком. T Pro я не понимаю. Вот здесь я более-менее понимаю, зачем версия Pro. В первую очередь это для видеосъемки. Не понимаю, почему у него экран не LTPO. Понятно, что шим здесь довольно низкий. Это реально низкий процент шима. Супер быстрая зарядка. Но, опять же, будет ли она у вас в комплекте, нужно уточнять обязательно у продавца, если вы будете покупать. И вот этих вот но моментов, ввиду того, что стоимость девайса, она такая довольно приличная. Так же, как мы помним, аналог 14T Xiaomi, который недавно у меня был, позавчера обзор на канале. Это Poco X6 Pro. И да, у нас в голове осталось Poco X6 Pro, на распродажах был 19 на Али. Ну, он был, потому что курс был 76. В сухом остатке, если этот смартфон будет стоить до полтинника при курсе в 96 рублей за доллар, это цвет, блеск, красота. По совокупности факторов, да, я могу его хейтить за то, что у него в каких-то программах, играх проблемы. Да, в каких-то моментах он в съемке не супер-мега крутой. Да, у него там и звук не прокачали так, чтобы можно было сказать вау. Но вот что они сюда запихали, я понимаю за что. Почему? Наверное, потому что я его долго использовал, и он мне понравился по съемке в первую очередь. И как говорят, вот ты слишком много камерам уделяешь внимания и играм, а что остается? То есть звонить он звонит, Wi-Fi у него есть, Bluetooth есть, связь он ловит нормально, GPS двухдиапазонный. Но все эти характеристики, которые я вам сейчас перечислил, они есть и в смартфонах за 150 долларов. Ну, там, беспроводная зарядка, окей, там, второй эшелон, Infinix и Tecno, там есть за 200 долларов беспроводные зарядки. Вопрос к ПО. ПО у Xiaomi настроить можно, так, чтобы было классно. Мне смартфон, повторяюсь, понравился, потому что куда бы я ни тыкался, я не могу сказать, что он где-то не справился. Яркость он сильно в играх не сбрасывает. Фризов я у него не наблюдаю. Да, какие-то вот эти вот прошивочные темы из разряда хочешь нормальный сенсор, лезь в игровой режим, включай, чтобы сенсор нормально у тебя отрабатывал, чтобы тач был классный. Как только ты его включаешь, ты просто очумеваешь от тача. Очень хороший. Вспоминаем, кстати, те же Realme GT6. Глобальной версии, которая стоит, в принципе, даже дешевле. Он и не хуже снимает, по мне. Во всяком случае, фото это точно. И тут поле очень большое. В этой ценовой категории конкурентов у него просто тьма. Когда я выгружу топ до 50 тысяч рублей, а я думаю, это будет в течение ближайшего месяца, я постараюсь сформулировать для вас свою мысль, кто
кто лидер, кто не лидер. Посмотрим, как просядет ценник на это устройство. То, что сейчас он стоит, если вычитать планшет полтинник, адекватно, но хотелось бы ниже. И девайсу до 50 тысяч рублей я говорю да. И еще раз, не вспоминаем всякие Xiaomi 14, которого умудрился кто-то потом после распродаж купить по 40 тысяч рублей. Это очень круто и много крутых устройств. Но курс был другим. Поэтому смотрим прожарку данного девайса, оцениваем, как он в играх. Смотрим обзор часовой из Куала-Лумпура. Смотрим исходники фотографий, там RAW формат для этих всех фанатов и хейтеров и всех остальных. Как мне говорят, ну хотя бы примеры чего-то там скидываю. И делаем выводы. Пишем в комментах, что вам понравилось или не понравилось в обзоре. Безумно вам буду благодарен. Мне, повторяюсь, девайс понравился. Добра и удачи вам, дорогие друзья.